Будешь? Родом из России, живу в Украине. О, вот. Сам с, с России живешь в Украине? Да. А что ты там забыл? Родители уехали еще, когда был маленький. Так давай быстро к нам в Россию. Зачем? <laughs> Брат. А что ты там? Тебе нравится? Слушай, нормально, живем с украинцами. Слушай, а где ты живешь, подожди? Слушай, а как тебе звать-то Ну, познакомься для начала. Для начала. Алмаз. А? Алмаз меня зовут. Алмаз? Для Нет. начала знакомиться. Угу. Потом спрашивают, где он живет. Угу, а ты прыгаешь, понимаешь? Ну, Я тебе учу. Интересно. Я это просто масштаб? девушку учу общаться онлайн. Сначала знакомиться, потом спрашивают, где жить. Ну, Я, как... с Киева... Я с Киева сам. Это как в а? жизни. А? Культура, это же культура, как в жизни, когда вот она встречается О, с кем-то на улице. Здравствуйте, да, я да, хочу да. с вами Она говорить. спрашивает, а у ней мысли опережают, опережают э, вопросы, понимаешь? Или вопросы опережают мысли, там, Понятно, или, ну, что-то такое. Понимаешь, она заскапывает, перескапывает. Онлайн, онлайн это цепочка. Цепочка. Сначала спрашивают: здравствуйте. Э, Откуда будете? Как вас звать? А откуда вы будете? Как вас родом? Живу в Краматорской, Донецкой области. Краматорск. Это же наша Россия уже. Ну Это вам по телевизору рассказывают. А? Это вам по телевизору рассказывают на России. А на, самом деле, а на самом деле что, это Украина? Украина, да. Да, как была, так есть и будет. А вы за Украину? за украинский ну, конечно. народ. Конечно, а? он за Украину. за украинский народ. За Украину защищается. А? Я говорю, я ты против Украины? За украинский народ, который защищается. Защищается вот. от Украины. От России. От России. А да. кто защищается сейчас? Украинский народ. Украинский народ. А как вы защищаетесь? Ну, ребята, вот отбиваю штурмовые наступление в Харковской области, Донецкой, Луганской, Запорожской, Херсонской области. Подождите, как? Донецк, уже Луганск, все это Россия. Ребята, которые были не согласны с оккупацией, они давно выехали. Вот. А некоторые, Почему вы не выехали? Вы не некоторые служат в войсках Украины, некоторые где-то живут там на западе Украины, некоторые за границей. Некоторые... А вы саму... Что? что вы говорите? Я лично... За... и вы против России. За. Мы в Киеве живем. Тихо-тихо. Да, ну аккаунт, аккаунт российский. Мы Хорошо, жили в России. Живем Мы жили, жили не в, важно. в России. Жили не важно, в России я, сейчас. Это не, не важно. Я хочу аккаунт... Вы Почему слушайте, вы? вы можете не скрывать вот эту букву Z и то, что вы из России. Но мне да, букву... не, это не букву Z нет, это не буква это. Мне... Это, мой мне... это мой брат Зеленский, это вот. мой брат Зеленский просто-напросто. Твои родственники показывают, что вы... в Киеве, брат. Нет, мне, просто я хочу... Я даже сейчас Да, да что мы же живете люди, правильно? России. Подождите, мы же люди с вами были да. когда-то братья. А в чем вопрос? В чем вопрос? М? Почему против? Почему... Да нет, не Суганск, хотели отделиться. Почему не дала Украина отделиться? Прям мужик вроде нормальный. Нормальный, да? вообще. Вот он нормальный единственный из всех, мы сейчас встречали. Я вам отвечу, смотрите. Я на Донбассе, да. в Краматорске. Живу с 2005 года. Да, да, да. Вот, в 2014 году мне было почти 19 лет. По соседству с моим городом, 18 километров, находится город Славянск. Так вот, в 2014 году мой город и Славянск, соседний город, три месяца находились под оккупацией российских войск. В Славянске был Игорь Стрелков, Гиркин, который сейчас в СИЗО. А у нас в Краматорске был Бабай, гражданин Российской Федерации. Они приехали уже подготовлены, имели свою военную технику, имели оружие, захватили очень быстро город, потому что структуры сразу... Полиция, полиция не выступала против, потому что у них не было такой техники, тем более техники, которая позволяет там воевать в уличных боях. Вот, нас освободили спустя три месяца. Вот. Украина освободила. Да, и никто не отделялся по сегодняшний день. Потому что на территории вот этой Донецкой и Луканской области до 2014 года проживало 7 миллионов 600 тысяч человек. А сейчас проживает менее 2 миллионов. То есть после прихода России в 2014 году на Донбасс выехало свыше 5 миллионов человек. В разные Куда? страны. Некоторые даже в Россию уехали, потому что Куда? не были родственники. Подожди. В Раду, в Раду выехали. Нет, нет. В Украину выехали. Подождите, стоп. Если Луганск и Донецк и области хотели отделиться от Украины... Вы о чем я сейчас рассказываете? Я в области живу по сегодняшний день. Город Краматорск это Донецкая Да, хорошо. Область. Ваше руководство. Мы не хотели захотела вступить. Не. Ну. Какое еще? Мое руководство это мэр города Донецк, вот которого с. Свал... 2014 году да, и вынесу. другие представители администрации как областной администрации города донецк Какие еще наши представители? Вот эти граждане Российской Федерации вы имеете в виду? Как его звать? Извини, как? Ваше имя. Ваше имя. Пардон. Алмаз. Имя. Алмаз. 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 Вы сам армянин? Вы? Не, я из Хакасии. Скак... Откуда? Хакасия. Республика Хакасия. Хакасия. Я, блядь, таких стран даже не знаю. Республика Хакасия находится в Российской Федерации возле Новосибирска. А тут... Просто мне интересно, если вы тут нам рассказываете такие сказки, да? Просто. что наша Россия пришла в 2014 году, сама заняла все это вашего президента, ну, там кто? Там да мой Мэра. брат двоюродный. Да. Ты покажи мою... Тихо. Ты сфотографируй меня. Я не могу меня, понять. Сфотографируй меня и зелье передай. Я его брат двоюродный. После того, как российские гибридные силы зашли... российские гибридные силы зашли в город Донецк, они сперва захватили областную и даже администрацию. 10... Так, это было в каком году? В четырнадцатом году. Они штурмом взяли э, здание знаю. службы безопасности. Я Украины. вообще ничего не понимаю, подождите-ка. Да, ну, в 14 году. Много, ничего не, много чего не знаю. Вы ничего не понимаете, что ли, в этой жизни? Я же что? вам отвечаю. Вы или просто жизнь живете, или как? Украина не начала бы... У нас сейчас да, какой немецк, год? Луган, Спроси, какой лёг. год, зай? Заяц, спроси, какой Вы каким начинаете продукт? с момента, когда начались Правильно. боевые действия между двумя э, вооруженными силами, а я вам Правильно. говорю о действиях, которые перевели к вооруженным силам конфликту. Конфликту. До того, как вооруженные силы Украины пошли освобождать Донбасс от Рус вот этот Донбасс, Донбасс да, маленькую да, часть, да. то есть Донецкой и Луганской области, уже успели а окупить от... граждане Российской Федерации. Со... вы творите, Я вообще этого не понимаю. Вы не понимаете чего именно? Того, что ваши войска именно зашли и захотели... Наша города? А, Россия пришла купить Донецк? Соглашусь с вами. Вы что за В 2014 году... А? В 2014 году. Я же смотрите, Спасибо. я пытаюсь да вам. 7 лет происходило вот это, Вы задаете вот это... вопрос, а потом Нет. говорите, что не понимаете. Спасибо, потом... Он это... объясняет, что в 2014 году пришла Россия, заняла Луганск, Донецк. Все вот это. Ну, подожди. Подождите. подождите. С 2014 -го года Россия воюла с Украиной. Я полностью с вами согласен. Хорошо, ладно. Короче, ладно, забей. Забей на этого Луганск, Домб... Луганск Донбасс забей, короче. Ладно, хорошо. Давай возьмем Одессу. Одессу ваш. Почему вы там же сами себя? Смотри, откройте маленькую тайну. Но антитеррористическая операция началась на территории Донецкой и на территории, да. территории Харьковской области. На территории Одесской области не начиналась антидепрессивная операция, так как у ваших э, россиян не удалось, Одесса. Одесса. не удалось захватить областную администрацию. И вот в момент, когда уже анти операция происходила, в мае 2014 года, 2 мая, да, э, ага. Июня, если не Не, мая, мая. Нет, мая. Ну, это мая, мая, мая. Это, да, мая. это мая. В 17.00 состоялся футбольный матч между Харьковским металлистом и Одесским черноморцем. Да, а, весна, а, заранее, а заранее, в 15.00 этого же дня, была большущая, большущий такой вот марш. То есть, украинцы, которые приехали со всех областей Украины посмотреть на футбол, вот, согласовали марш с полицией и администрацией города. Вот. Был марш и была карта, кудой люди могут идти. Их сопровождала полиция. Так вот теперь смотрите. В этот же самый момент возле дома Профсоюза находились э, граждане Российской Федерации, некоторые там а-ля любители русского мира, на антимайдане. Там главный, кстати, был Антон Раевский, гражданин Российской Федерации. О нем мы с вами поговорим позже. Так вот, что... ладно, бог вол... подожди, подожди, нет. подожди. Да подожди, мне это не нет, интересно. давай выслушаем, выслушаем. Да выслушай. нет. Не-не-не, я хочу мне выслушать. Мне просто интересно, зачем Перебиваем? Украина Пусть... вам... Своих же людей. Я, за... вот, я, зак... я, этот... я да закончу по поводу Одесса. Теперь смотрите, люди в 15... Одесса, мне, Одесса, интересна. мне интересно Одесса. Люди начали ходу в 15.00. Вот здесь находится дом профсоюза. Несколько километров от дома профсоюза, где находился пошли, антимайдан. Пошли, я его вот здесь была улица Дерабасовская. Возле этой улицы должен был быть поворот вот в сторону стадиона. А люди ходой шли вот с этой. Я площади. знаю, я там был. Полиция, Я полиция, За... Деньги, За... германии полиция были. <свяк> людям... Там были, там были. Давай, это все было оплачено, все было переплачено. На... Германии... Там были на... на... Где? <свяк> Я сам лично <свяк> это все кон... <свяк> контролировал. Там, вот еще на... вопрос к тебе. Зачем убивать свой народ? Мне тоже не убивать свой народ. А пляж. А, давай, свои, свои, да. а давайте слушайте, слушайте вот же на... народу. Вы, просто... Ты же сам Вы, на Вы задаете вопросы и вот так вот прыгаете. Мы ни одной темы с вами не закончили. Просто много вопросов, просто много вопросов, так а если ответов зад... ноль. Если понимаешь? ты задаешь вопрос, то зачем? Много если от... ты задаешь вопрос, от... зач... зачем? ты перебиваешь, если ты задаешь вопрос? Ладно, все, я не буду перебивать. Продолжим извини. тему Одесса. Я извини, не уже, извини. мне Одесса не нужна. Не я извини. Одесса, а одесса. Одесса не Одесса. Не, не Одесса, одесса. не Одесса нужна. Вот лично мне Одесса нужна. Мне за Одессу с***, вот У меня так, там нет. родных, у меня там близких. Я там сам лично был. Я в гостях был, когда Я там в этой толпе был. Там на... А Блин, где? Я... Где? На какой улице? А, на я не знаю, я не знаю, а на какой другие, улице. Да, я не знаю, на какой улице. Слушай, улицу. а где? Подожди, в профсоюзе. Профсоюзе. Проф... Где? До Дом Дом профсоюза, подожди, мне профсоюзе. другой вопрос интересен. Профсоюзе. Но я там не был. Дайте я, я с ним поговорю с этим мальчиком. Можно? Хорошо, разговаривай. Можно. Меня Одесса больше волнует. Можно? Вы говорят... Он сам не знает, что он говорит. Вы задаете Прошу. мне вопросы. Я вам на этот вопрос отвечаю, и вы перебиваете. Да там на ты сам знаешь, мне сама Одесса говорила. Мне сами люди говорили. У меня записи куча что вы говорите, Одесса, Украина говорит, что там на их ну, были в США. И Екатерина вторая тоже Пролетарск. говорила. Пролетарск. Еще раз. Город пролетарс. Знаю, был как куда знаешь, такой город. Где это? На Донбассе. Нет, это не Донбасс. А где? Это Луганская область. Ну, возможно, пускай будет. Не, невозможно. Это Луганская область. Это Ростовская область. Еще. Не Нет. Я там... <свят> пролетарск. А ну, пролетарск. Пролетарск, пролетарск да. Их много. А ну, много, смотрим. много. Этих так же, как и московские. <свят> так, смотрим. Я тебе говорю. Чего ты? Ну, <laughs> Вы переключились. Так знаешь, в Ростовской области. О, о чем общаешься? Об Украине. Ого, ничего. Себе. Ну давай пообщаемся об Украине. Давай. Ты откуда? Родом из России. Живу в Украине. Ну, а что за область хотя бы? Донецкая. Донецкая? Да. О, класс. Я съел ты. Понял. А что в Донецке там сейчас интересного? Я из Донецкой области, не из самого Донецка. Ну да, а чем там люди сейчас занимаются? Просто как бы конфликт рядом идет. Продолжают жить, работать. Не все, понятное дело, но те, которые остались. Понял тебя. Но большинство, я так понял, мобилизировали, да, оттуда? С этих областей. Да нет, смотри, я в Донецкой области продолжаю жить, никто меня не мобилизировал. Здесь сколько у нас в Краматорске? Было там свыше 120 тысяч человек, сейчас остается 47 тысяч человек. Вот. В большинстве случаев это мужчины, потому что женщины с детьми выехали. Или где-то там в центральной части Украины, или где-то за границу. Потому что, ну, типа, с ребенком находиться в городе, в который приезжаем, еженедельно, грубо говоря. Ну, конечно, конечно. Ну, так и вот живем. Что тебя еще интересует? Да, вот просто я не знаю. Думал, как там вообще с работой обстоят дела, как там люди живут. Просто из тех, кто вот, выехал, там приехали или в Ростов, или в Краснодар, или на работу туда ездят. А вот те, кто на ну, постоянке там живет, чем вообще люди, интересно, ну, занимаются? Смотри, как бы город строить? опустел наш сколько? Плюс-минус 60%. Вот. Вследствие чего и некоторые бизнесы уехали. Те люди, которые продолжают здесь жить, ну типа работа же есть. Рестораны работают, городские там, разные там администрации, полиция, все остальное работает. Угу. понял, понял. Сейчас еще в Мариуполь слышал, вот отстраивают тоже туда до людей из России, из uh, Украины, вот новых областей ездят. И уже одного строителя, одного строителя у вас уже посадили, Тимура Иванова. Он уже там настроил 16 домов за два года. Вот свой медиа холдинг, да, крутила рекламу, рекламу о том, что он там ну, Мариуполь отстраивается. Там слушай... Не, ну дома-то по факту построили. 6, да, 1600 домов разрушено. 16 домов построили. За два года почти. Ну, да, в смысле, 16 домов. Там только несколько микрорайонов квартир построили, какие 16 домов. А так вот и посчитай. Слушай, у вас есть российский блогер, которого, которого сегодня обвинили в дискредитации власти. Называется. Э, как же называется? Слушай, сейчас я тебе скажу. Не, я российских блогеров а, не смотрю. Ты называется... смотришь, да, российских блогеров. Этот парень уже несколько месяцев находится в Мариуполе. И вот э, снимает видео и берет интервью в местных жителей. Жители не рады, что Россия пришла. Потому что как оказалось. Да ты че? Ну, зайди и посмотри. Его сегодня... Да, я, я заходил на... Блог... Я российских блогеров не смотрю. Я захожу, смотрю вот э, у тех людей, кто в Мариуполе жил до 2014 -го года, и как они сейчас там живут, из вот тех вот, кто не уехал. Вот там как-то поинтереснее контент, более правда под... подходит... У них вот ролики были там про рыбалку, там про туризм, там, про пароходы. Человек подходит, проходы, вот. смотри, человек подходит не к блогеру, у которого есть куча денег, а подходит к людям, которые у которых нету дома или дом разрушен. Он идет с ними к их же жилищу и показывает все это. И они открыто говорят, как им обещали еще в 2022 году, что в течение трех месяцев вот, перекроют крышу. Третий год идет, крыши как не было, так и по сегодняшний день нету. А где же они живут? Он, он не ходит. Он не ходит и не показывает. Просто... А зачем вы, что вы из Донецка? Давай посмотрим. А сейчас. Зайди сейчас. Не, я говорю, зачем да. вы Тебе Там можно найти. Я можно рядом... спросить у кого что угодно. Еще раз я говорю. Сегодня, найти. Я сегодня говорю... его обвинили в дискредитации да, да. российской власти, так как он показывает, а зачем, так как он показывает, зачем вы российских блогеров так как он показывает очень неудобные моменты в Мариуполе. И что? Можно сколько угодно людей опросить, найдутся те, кто недоволен и вставить их в кадр. Что это? Это на что-то влияет? Он показывает полностью все здание, квартиры, вот. Ну есть не отстроенные. Пускай вам покажут отстроенные. Пускай отстроенные покажу. так вот показывали. Это те здания, у которых фасад уже проседает. Так и пишешь. В новых <с домах Мариуполя просел фасад. Фасад. И смотришь, как трещины пошли. Как трещины пошли уже за два года трещины пошли. Так смотришь. Это же можно сейчас все найти. Тимура же Иванова посадили за что? Нет, вы посмотрите блогеров, которые жили в Мариуполе. Еще раз я говорю, живут, Тимурчика, Тимурчика Иванова. Да какой Тимурчик? Заместитель Тимурчик министра туда, вот обороны Мариуполь. Российской Федерации, который был ответственный за, врун, за строительство врун. Мариуполя. Вот там все есть. Б блогер Врун. Я говорю, посмотрите блогеров, которые жили в Мариуполе. Посмотри до -го года. Посмотри мнение местных жителей. Но вот, это местные жители, которые жили в Мариуполе вот, до 2014 -го еще года. Еще раз я говорю. И сейчас там не живут. люди. Вы вот их посмотрите. Не люди, у которых есть какая-то аудитория, потому что им впервые, в первую же очередь будут уделять внимание. Чтобы они говорили так, как удобно власти. А люди, в смысле, которые. Власти? Они жили в Мариуполе. До а люди... Они при Украине еще, еще жили раз в Мариуполе. Я говорю, вы таких люди, блогеров посмотрите. Простые люди, не блогеры. У которых нету аудитории. Мнение которого а никого нет, у тех, не интересует. Там, 2000 человек, Люди открыто говорят о своих проблемах. И вот, этому у россий... вас сколько И вот этого российского блогера сейчас обвинили в том, что он занимался дискредитацией российской власти. Аудитория. Смотри, сейчас я тебе покажу, чтобы ты типа. У вас аудитория сколько? Слушай, большущая аудитория. Ну вот. Да. вас государство не поддерживает смотрим его У вас государство поддерживает нет смотри я тебе показываю мариуполь э, позавчерашний адрес азовстальская 162 и вот он показывает за что ему покажи сейчас влупили срок покажи покажи блогер смотри внимательно азовстальская давай блокируй блокируй <рив> Знаєте що Лав зробив? Е, нажав кнопочку пожалуватися, щоб мене заблокували за те, що я в кадр вніс екран.